лифте. Идем на вторую секцию. О, здесь ветер перестал дуть. Если это на камеру заметится. Сейчас будет вторая секция. Я живу в третьей секции. Эй! Так, а мне в третью секцию. Самую дальнюю приду. Поэтому я там бьюти тут. Все здесь такое. Уже ветер, слава богу, закончился. Сейчас поставлю на диктофончик и все. У нас здесь новую площадку строят. Там далеко, но вы не видите, потому что мне сейчас неудобно снимать, если люди никого. Так, бежим. Все, я бежала. Сейчас я в лифте и... Ой, здесь нифига. О, здесь почту поставили. У нас не было почты, потому что у нас новая стройка. Так, все, захожу в лифт. И... Третий этаж. Здесь меня вообще не видно. Ну, сейчас я с вами буду прощаться. Я немножко вам рассказала тебе. Я не буду прощаться сейчас. Я общаюсь. А потом, после того, как я покушаю, опять с вами встречусь. Меня ни хрена не видно. Ну все, на этом...